Тема моей проповеди ничего ему не оставляет. Мы на основании Старого Завета посмотрим одну интересную, поднимем эту тему. Первое царство, 11 глава, с 1 стиха написано, и пришел на амонитянин и осадил вас Галаский. И сказали все жители Иависа Насу, заключи с нами союз, и мы будем служить тебе. И сказал им на амонитянин, я заключу с вами союз, но с тем, чтобы выковать у каждого из вас правый глаз и тем положить бесчестие на всего Израиль. Очень интересная история, я думаю, что все ее знают, чем она закончилась. Есть моменты, когда дьявол предлагает, вот ты оставь вот это, вот эта часть, она принадлежит мне, а ты дальше будешь жив и здоров. Я читал некоторые христианские книги, Ребекка Браун пишет, что к ней Бог обратился и сказал, если ты не будешь мне служить, я заберу твоих родителей. Я не верю этому. Бог никогда ничего так не делает, это не Божьи методы. И второе, что то, та же самая 100 метровка, Ивана Франковская, очень много лет назад я запомнил одну видеокассету. Я до сих пор ее помню. Она обратила на, на себя внимание тем, что там был какой-то странный такой рисунок, непонятно что-то было нарисовано, и там была одна надпись. Все, что ему нужно, это частичка твоей души. Знаете, я прочитал эту надпись, я понял, кому она принадлежит. И действительно, есть моменты, когда мы ничего не должны оставлять. Мы должны быть в этом вопросе жадные, И в конце проповеди мы поймем, о чем идет разговор. Существует пять книг. Пять книг Моисея. Это книги еврейского народа. Они наши книги. И вот очень просто, если сделать такой обзор этой книги, этих книг, по крайней мере, до книги «Исход», мы обратим внимание на одну интересную вещь. И мы обнаруживаем, кто мы и кем мы созданы. Бог есть наш творец. правда? И в самом конце этой же самой книги мы обнаружим, что мы находимся в плену. Египет до сегодняшнего дня является символом или прообразом мира. И естественно, нам очень хочется выйти из этого. Потому что мы понимаем, что есть наш Отец, наш Бог. И мы хотим выйти. И, наверное, самая эпическая, самая сильная книга Ветхого Завета, для меня это книга исход. Когда все это происходит Когда, помните, когда Бог через Моисея и через его друзей Близких его соратников Сказал, чтобы они быстренько сделали причастие То, то что было, потом стало прообразом причастия Что они сделали? Они закололи овец и помазали косяки дверей И дальше было что-то немыслимое Когда ночью шел ангел-губитель И у кого не было этих полосок, все что умерли а евреи, которые все-таки были мудрыми, потому что я не думаю, что все помазали, вот, они, те, которые помазали, они ну, рано утром открыли двери и услышали многомиллионный воп. Мы ну, на сегодня причастие. Полосочка крови, овцы спасла целый народ от исчезновения. Кровь Христа спасал, спасла нас с вами от исчезновения. И евреи смотрели на эту полосочку, и она вот здесь просто отпечаталась. Поэтому они своим детям всегда на поясах на Пасху еврейскую, они говорят о том, как это произошло, как они вышли оттуда. Мне очень хочется процитировать 90-й псалом, который имеет отношение к книге Исход. «Отчаями своими будешь видеть возмездие нечестивых. Подум, подле тебя тысячи и десятки тысяч. Тебя не коснется. Ибо Господа ты выбрал, ты прибежищем своим. Вот что произошло. Это пикня исход. И вот, чтобы было понятно, что есть два исхода. Первый – это исход из, от этого мира. Есть полный, а есть частичный. И сказал Самуил всему дому Израиля, говоря, если бы вы всем сердцем обратились, обращайтесь к Господу, то удалите из среды себя богов иноземных и оставьте Рукоположите, «Расположите сердце ваше Господу и служите Ему одному, и Он избавит вас от руки филистимля». И второй исход – это ситуация, в которую ты попал, это будь то болезнь или какая-то проблема. Давайте поговорим про первый исход. Дело в том, что есть принципы мира. И когда мы еще остаемся в мире, вот подобно как брат проповедовал об этом пророке, который все-таки… Он засматривался на этот мир. Вот эти финансы его все-таки влекли. И есть вещи, которые у нас еще остались. Дело в том, что еврейский народ, когда вышел из Египта, есть хорошее выражение, Бог вывел Египте, э, из Египта, но Египет остался в них. И они об этом вспоминали. Число 11.5 написано, мы помним рыбу, которую в Египте мы ели даром, а и дыни, и лук, и, и лук, и чеснок. Что Че себе даром? Что, как, как их угнетали? Как они делали эти кирпичи, особенно сам перед самым исходом. У них даже солому эти кирпичи были реально неподъемные да, Драценные. Поэтому, говоря о мире, забудьте все людское, пожалуйста. И э, к сожалению, есть принципы мира, которые ты до сих пор еще веришь. Э, Иоанна 15,19, есть очень интересные э, стихи. 15,19. Если бы были от мира, если бы вы были от мира, то мир любил бы свое. А как вы не от мира, но я избрал вас от мира, потому что ненавидит вас мир. Сегодня очень модно говорить про небесную сотню. Я действительно жалею этих ребят, которые погибли. Которые погибли просто совершенно нормальной смерти. Но давайте будем честны. Что значит забота и любовь к этим людям, Реально, если бы это было Бога. Кто знает о судьбе этих людей в личности, я сомневаюсь. Так вот, если мы любили бы этих людей, мы бы им благовествовали Евангелие. Она говорит, вы сумасшедшие, вы ненормальные. Тут война идет, они а Евангелие благовествуют. На самом деле, любовь к этим людям была бы, если бы благовествовать Евангелие. И не важно, чем бы закончилась их жизнь. Луки 13.1 написано. В то время пришли некоторые. Рассказали ему о галилеянах, которые кровь пилана смешал с их жертвами. Представьте ситуацию. Евреи приносят жертвы, приходит войско Пилата, убивает этих людей, рубит куски и смешивает с этими жертвоприношениями. Это страшно себе представить. И вот эти евреи пришли к Иисусу выяснить, кто прав, кто не виноват. Вообще, принципы этого мира понять. И божественные принципы. Как так могло случиться? Это же верующие люди были. И Иисус сказал им на это. Думаете ли вы, что эти галилеяне были грешнее всех галилеян? Что так пострадали? Я хочу поднять руку и сказать следующее. Многие люди думают думали до сих пор, что эти ребята из небесной сотни были грешнее всех. Так есть такое. Когда человека убивают, ну, вот, наверное, он был грешный, да? За что то он поплатился? И вот то же самое в принципе сегодня. Нет, говорю вам, но если не покаяетесь, все также погибнете. Вот принцип божественный. Покаяние имеет большое значение. Или вы думаете, что те 18 человек, на которых упала башня Саламская и побила их, виновные были всех живущих в Иерусалиме? Нет, говорю вам. Но если не покаяетесь, все также же погибнете. Поэтому у меня к вам есть хорошее предложение. Бегите от этого мира. Бегите от этого мира. И когда вам будут говорить, что вы ненормальны, а вам будут говорить, что вы ненормальные, что вы благовествуете Евангелие, это неправда. Потому что судьба вечности намного больше судьбы на этой земле. Аминь. И однажды есть интересная история, когда Равин приходит к еврею, а еврей жарит рыбу. И еврей говорит, Равин, вы знаете, я так люблю рыбу. На что ему Равин отвечает? Если бы ты любил рыбу, ты бы ее не жарил. Ты бы сделал для нее прекрасный аквариум и кормил бы ее. Ты любишь, есть рыбу. Продолжение. Э, многие люди говорят, я так люблю Бога, ведь я хожу в церковь. Если бы ты любил Бога, ты бы спасал людей благовестием. Если у тебя не дара евангелиста, то вот это настоящая любовь. Это по великое получение великого учителя. Идите и проповедуйте Евангелие на спасение. Вот в чем заключается любовь. Хотя мир понимает это совсем по-другому. Совсем по-другому. И вот <кхм> говоря об исходе Почему необходим полный исход из этого мира? Это знаешь, что мы какие-то сумасшедшие становимся Мы продолжаем жить, мы продолжаем любить, продолжаем воспитывать детей. Но для чего нужен полный исход? Потому что здесь есть трон. На твоем сердце стоит трон. Этот трон хочет занять Иисус по праву Церкви Если на нем хоть что-то есть, он не может его занять. Он говорит, он занят. Это может быть хобби, это дети, это пиво, это футбольная команда, это какая-то музыкальная группа, все что угодно. Проверь себя. Поэтому ты, возможно, ты еще не вышел до конца. Второй исход ⁇ это ситуация, в которую ты попал, болезнь или твои проблемы. И вот на основании книги исход, мы опять возвращаемся к книге исход, давайте посмотрим, как люди выходили. Исход 5.3 написано. Они сказали, Бог Еврею призвал нас от пути на пустыню на три дня пути, принести жертву Господу Богу нашему, чтобы Он не поразил нас язву или мечом. И до этого момента Моисей ходил к Богу, простите, к фараону, как на работу. Здравствуй, Моисей! Фа э здравствуй, фараон! Моисей двери там. Иди вот отсюда. Иди отсюда. То есть реально он не понимал, что он делает. И в исход 6.3, 6.1.3, наконец-таки до Моисея доходит. И сказал Господь Моисею, теперь увидишь ты, что я сделаю с фараоном, действию руки крепкой, он отпустит их. действию руки крепкой, даже выгонит их из земли своей. Говорил говорит Бог Моисею сказал ему, Господь, являлся Аврааму, Исааку, Якову с именем Бог всем общим. а с именем моим Господь не открылся им. То есть, Приходит прозрение Моисея. Дорогоценное, я хочу, чтобы это прозрение пришло к тебе. В Пичах написано, в псал, псал, Псалмах написано 117-17. Легко запомнить. Не умру, но буду жить и возвещать дела Господня. То есть, что происходит? Моисей Дух понял, если Бог его выбрал для чего-то, он закончит начатое. Он сделает все И он закончит то, что он наметил. Это относится к тебе сегодняшнему. Не умрешь, но будешь жить и возвещать дела Господни. Моисей поменялся. Моисей совершенно по-другому начал приходить фараон. Он приходил и говорил, фараон, послушай меня внимательно. Бог, которому я служу, тебе говорит, отпусти народ свой, или у тебя будут проблемы. Ты обыкновенный человек. Завтра у тебя может случиться стрягучий мешай, заворот кишок, или ты просто может Бог тебя умертвить. Несмотря на твое величие, несмотря на вот эту позолоту, любой царь этой земли, любой президент всего леонтавщего человека, подверженный э, любым болезням, И больше того, Бог может по мановению своей руки одним взглядом испепелить этого человека. Это был совершенно иной Моисей. И вот что удивительно еще в этой ситуации, когда фараон все-таки уже приближается к тому, чтобы отпустить евреев. После всех этих казней, Марка 16, 10 главе 46 стихе, читаем интересную историю. Приходит Ерихон, и когда выходил он из Ерихона с учениками своими, и множество народа, вратимее, сын Тимеев, слепой, сидел в дороге, и прося Услышав, что это Иисус Назарей, он начал кричать и говорить, Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Многие заставляли его молчать, но он еще более стал кричать. Сын Давида, помилуй меня. Я хочу задать вам вопрос, как вы думаете, кто такие многие? Это верующие. Проблема в том, что когда ты уже выходишь, наконец-таки, когда до тебя дошло, что этот мир, он тебя ненавидит, он тебя просто может использовать, в этот момент верующие говорят, что ты кричишь, тебе что больше всех надо? Остановись. Наверное, эту женщину, которая страдала, когда течение 12 лет ее тоже успокаивали. Не трогали учителя, не беспокоили. Детей отталкивали, помните, которые должны были? То есть мир так устроен. И мы знаем, что из Израиле были все верующие люди. Они будут кричать, не беспокой учителя. Но он еще более стал кричать. Иисус остановился и велел его позвать. Зовут слепого, говорят, ему не бойся, вставай, зову тебя. Он сбросил себе верхнюю одежду, встал и пришел к Иисусу. Мы знаем, что он прозвел. Что же такая за одежда была? Очень интересная вот тема. Историки, историки церкви рассказывают, что вот эта э, такая накидка, она была красного цвета, она очень дорого стоила. Это, если хотите, это было как, как налоговая инспекция, как выдают вот эти патенты. Это был патент разрешения просить деньги. Он выпросил его, несмотря на его баснословную стоимость. Он пошел к Иисусу, он оставил этот мир, он исцелился. И он вошел в историю церкви. Но его пост... хотели в тот момент остановить э, верующие люди. Мы опять возвращаемся к исходу. И я хочу напомнить ему, ничего не оставлять. Ничего не оставлять. Будь жадным в этом вопросе. Есть такая интересная история, когда я ее не помню, но когда только уверовал, мне рассказывали эту историю как один, у одного человека была большая, красивая, светлая комната. И сатана говорит, послушайте, у тебя такая громадная комната. У тебя столько места. Позволь мне я гвоздик один забью. Этот человек долго не соглашался, подобно Балаку. Помните, да? На, проклина, на, чтобы проклятье за эти деньги. Но в конце концов, он говорит, подумаешь, какой-то гвоздик. Говорит, ну ладно, забей, тут места много. После того, как сатана забил этот гвоздик, на этом вуздеке появилась шляпа, потом его плаща, а потом он сам пришел. Поэтому такая казалось бы мелочь, да, позволь только вуздек забить, и он будет тут весь. Поэтому возвращаемся к, э, к исходу. Исход 8.1. И э, сказал Господь Моисей, пойди к фараону и скажи ему, так говорит Господь, отпусти народ мой, чтобы он совершил мне служение. рабы вы сказали, ему, долго ли будет он мучить нас? Отпусти всех людей, пусть они совершают служение Господу, Богу своему. Неужели еще не видишь, что Египет, Египет, гибнет? И возвратили Моисея Арона к фараону, и фараон сказал им, пойдите, совершите служение Господу, Богу вашему. Кто же и кто пойдет? И сказал Моисей, пойдем с малолетними нашими, и стариками нашими, с сыновьями нашими, и дочерьми нашими, и с овцами нашими, и с валами нашими пойдем, ибо у нас праздник Господу. И вот тут Голос сатаны начинает звучать через фараоны. Господь с вами, я готов отпустить вас, но зачем вы с вами? Видите, у вас кудое намерение. Нет, пойдите одни, мужчины, и совершите служение Господу, так как вы его просили. И выгнали их от порода. И дальше начинаются египетские казни. И вот я хочу вам сказать следующее, что казни египетские, они не делались просто так. Бог не фокусник. Он не просто так это делал. Он расправлялся с конкретными египетскими божествами. Выдуманными. Но которым верили. Которым поклонялись. И точно так же в твоей жизни Господь расправляется, когда ты молишься, когда ты веришь, когда ты стоишь в вере, с теми проблемами. И Новый Завет уже говорит, наша брань не против крови и плоти, а против духов злобы поднебесных. То есть против конкретных личностей. И точно так же Господь. Моисей сказал фараон. Дальше он говорит, пусть только останется мелкий крупный скот ваш, а дети пусть идут с вами. То есть постоянно он говорит, а это оставьте, вот это оставьте, вот это оставьте. Ничего не оставил. Моисей ничего не оставил. обратили внимание? Они вышли в полном составе. Традиционно можно быть без правого глаза, как хорошо казалось бы, да? Но жив-здоров, служишь там, Господу поклоняешься. Израильтяне не согласились. Не соглашайся даже на маленькую, даже на гвоздик не соглашайся. И вот Моисей сказал фараону, назначь мне сам когда помолиться за тебя, за рабов твоих и за народ твоих, чтобы жабы исчезли у тебя в домах твоих и остались только в реке». Он сказал, «Завтра». Послушайте, весь Израиль забит жабами. Это страшно воняет. Дышать нечем, ходить невозможно. Мир будет говорить завтра. Тарсен, если ты здесь, если ты еще не принял Господа, сегодня твой день. Пусть твои жабы сегодня уйдут. Если до конца служения у тебя желание выйти и покаяться, и принять Господа, и оставить свои жабы, пожалуйста, сделай это сегодня. Потому что Бог говорит, сегодня день твой, когда услышишь голос Его, чтобы прийти и поклониться Господу. Но мир будет давить завтра. Я знаю историю, когда парень умирал, ему сказали, он завтра умирает в больнице. И пришли проповедники, пришли евангелисты и сказали ему, прими Господа. Ты же понимаешь, куда ты идешь. Но, ребята, оставьте мне в покое сегодня финал по футболу. Поэтому мир будет завтра. Не будь в этом мире. И, э, и сделал Господь, по слову Моисея, жабы вымерли в домах, на дворах и на полях. И собрались груды, и посмертела земля. И увидел фарон, что сделалось плечи, и ожесточил сердце свое. Не послушал их, как и говорил Господь. Дело в том, что в Израиле голубые струи воды мыслились с большим потоком, текущим с небес, из небесного океана и омывающим всю землю. Графический символ воды, две извилистые линии входили в начертание слов «жизнь» и «небо». Действие, произведенное Аароном, распространялось на сфере, нескольких главных богов египетского пантеона. Хапих, Нума, Себеки, Анунки, Сотиса – это богинила, Хекет – богини воды и плодородия. И другие понятие жизни, связанное с Нилом, превратилось в смерть. А вместе с ним и Боги Нила. В, Ег, в Египте э, египтяне обожествовали животных, которые израильтяне обычно приносили в жертву. То есть, видите, все наоборот. Бог посылает на египтян на рыбу воспаление. Это было позором. Это было просто полное низложение египетских богов, которые верили, которые поклонялись. Сегодня Бог через твое исцеление показывает свою славу, показывает, как Он справляется с проблемами. Это твоя победа и твое свидетельство. Потому что написано, Откровение 12.11, они победили в крови Анца и слон свидетельства своего. Не возлюбив души своей даже до смерти. Я хочу подчеркнуть, слон свидетельства своего. Когда ты поступаешь по-божьему, когда ты миру не даешь капельки даже гвоздика, когда ты стоишь на божественной стороне, Бог за, за тебя. Он сражается за тебя. Он расправляется с этими, кавычками, божествами, которые сегодня есть, духи злобы небесным. И ты выходишь на это место и свидетельствуешь в Божью славу, потому что твоей жизни должно было быть прямо противоположное. Ты должен был умереть от какой-то болезни. У тебя должны были отнять ногу. Или тот же правый глаз. Или у тебя были финансовые проблемы. Но когда ты с Богом, ты выходишь на это место и свидетельствуешь, Божьей славы. Больше того, мое свидетельство укрепляет многих людей. Твое свидетельство укрепляет других. Аминь. Люди смотрят и говорят, послушай, такой человек, я тебе благодарен так за твое свидетельство, потому что у меня была похожая проблема, я вспомнил твое свидетельство, и я стал на защиту своей веры. Я стал на защиту Христа. И Христос стал на мою сторону. И мы вместе победили. И вот мое свидетельство заключается в следующем. И человек выходит и дает свидетельство. А кровь Анца, она здесь стоит. Мы имеем великую привилегию, в отличие от некоторых деноминаций, которые не принимают участие. Которые делают вид, что они применяют. Свидетели тела. Они проносят мимо. Но мы имеем, и поэтому Иисус живет в нас. Одна из причин. Они проносят и нюхают его. У них достойно 144 тысячи. Я не понимаю, как это может быть. Если 100, 144 тысячи из 12 колен Израиля это евреи а евреев в свидетелях Евгова нет потому что это одна из, так же как православные это одна из антисемитских организаций и там нет места следующее запомни Исайя 54,17 ни одно орудие, сделанное против тебя, не будет успешным и вся язык, который будет связаться с тобой на суде, ты обвинишь это есть наследие рабов Господа, оправдание их от меня говорит Господь и очень важная вещь, никогда не молись чтобы орудия не были сделаны для того, чтобы их уничтожить, они должны быть. Бог должен видеть что-то, что возникло, и тогда Он это уничтожает. Но оно будет уничтожено. Поэтому, когда ты видишь орудие, соделанное против тебя, просто молись, просто благословляй Господа. И Господь просто его уничтожит. Но оно будет обязательно, оно будет соделано. И вот вопрос проверка твоей веры. Что, что ты будешь делать, когда его увидишь? Для чего все это? Для чего все эти испытания? Мы говорили о двух исходах. Исход полный из этого мира, что многие, к сожалению, еще до конца не сделали. Что-то в мире еще их привлекает, что-то держит, что-то для них ценное, что-то для них вкусное такое еще. И о исходе имеется в виду из проблем. И вот есть такой замечательный проповедник, проповедник Ханука, если не ошибаюсь, он устойчив. Он очень здорово сказал когда-то, я тоже запомнил эти слова. Когда в моей жизни что-то случалось, я всегда спрашивал, почему? Теперь, когда что-то случается, я всегда спрашиваю, для чего? Если в нашей жизни что-то случается, это для чего? Я хочу сказать тебе, для чего? До слава Божьей. Потому что с Иисусом вместе победим эту проблему, ты выходишь сюда и говоришь, и многих вера просто реально укрепляется. Она зашкаливает. Следующее. Для чего еще это? И чтобы ты рассказывал, опять же, книга Исход, и чтобы ты рассказывал сыну твоему и сыну сына твоего о том, что я сделал в Египте, и о знамениях моих, которые я показал в нем, чтобы вы знали, что я Господь. Драгоценные, не оставляйте своих детей и своих внуков. Рассказывайте им о Господе. У евреев это заповедь. Пусть это будет для нас заповедь. Чтобы мы их не потеряли. Чтобы мы их не потеряли. За реки океаны, донесет Назавжди прослав Його мій брате, і благослови святий Божу милість, відчуваємо ми. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя ніч не мав, знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував. Своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе, ні він не немед він стане завжди, коли серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе, Гелуя. Плакав, не сумував, але життя віч не мав. знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя віч не мав. За ріки йогеане, вітер до серцем, звістку щоне, нас завжди прослав його і брата і голосовий святий Божі ми свічувай ми. За ріки й океане, вітер до серцем, звістку щодане, людня завжди прослав його нетрати.